Друзья, напоминаю, кто еще не сотрудничает с моим парком, милости просим. Парк Орбита работает для вас, сертифицирован, с персональной поддержкой парка в телеграм-канале от Яндекса. 3 тарифа на выбор водителей, 1% заказа, либо 4 рубля, либо 50 рублей за сутки. 50 рублей списываются только тогда, когда вы выходите на линию. Ну и все остальное, как у всех, 24/7 вывод денег, поддержка в моем лице. С бонусов не беру, с персоналок не беру проценты, это все водителей. Так что милости просим, жду. Телефон вот здесь будет. Ребята, всем большой привет. Сейчас 7:38, сегодня у нас суббота, 16 ноября. Яков прислал мне персоналки. 95 поездок, 8400, по-моему. Я думаю, а почему бы и нет? 95 поездочек, в принципе. Даже при моем режиме работы, мне кажется, можно сделать. Блин, вот переднее левое колесо 2 раза уже подкачивал. 209 опять горит, зараза. Где-то спускает. Где-то спускает. Блин, вот весь вечер вчера изучал вопрос, как гудят подшипники ступичные сзади. Ну не могу понять. Вот просто не могу понять. Гудят они у меня или не гудят. Вчера 2 мужичков взял, ну такие средней комплекции, сели. Я там разогнался слегка, ну как 60, как положено, 70 может. А они это в один голос говорят: елки-палки, говорят, вот это москвич. Я говорю, что такое? Да подшипники гудят просто от таз сзади. Я говорю, да нет, я говорю, это резина. Он говорит, да какая резина? Ты чё, что у тебя там за резина такая дубовая, что она так гудит? Я говорю, ну китаец, говорю, 2-й год уже. И действительно, ну когда меняешь траекторию движения, да, там вправо, влево, и гул меняется. То есть, там тише, громче, тише, громче. Ну я вчера посмотрел видосы умных людей. Они говорят, что так как раз таки проверяются подшипники ступичные. Нагрузку даешь на правое колесо, на левое. Но это передние ступицы. А сзади я что-то даже не нашел информации по задним. Но то, что я сделал шумку, точнее мне сделали шумку, да. Короче, деньги на ветер, блин. Особенно по багажнику. Я нашел, значит, на белорусской, по-моему, да. Ну, по отзывам посмотрел. Парень, короче, у него своя студия, и он звуком занимается там и шумкой. У него больше 150 отзывов, и все 5, вот абсолютно все 5. К нему поехал, я говорю, а посмотри, пожалуйста, у меня в багажнике, как шумка сделана. Он заглянул, посмотрел, говорит, ну что вам сказать, говорит, ну виброизоляция есть, а вместо шумоизоляции у вас лежит теплоизоляция. Я говорю, в смысле, как это? Ну так, говорит, это такой более дешевый материал, говорит, теплоизоляция. Вот так. Так, я на мойку приехал. Машина грязная, сейчас надо помыть. У нас мойка блатная с воротами. Надо поснимать эти штучки. Сейчас улетать будут. Магнитики. Ух, на улице холодина, 0 градусов. Я выезжал из дома, 0 градусов. Так, сюда положу. Все, поехал мыться. Часов. Запускаем все наши
приложение. Предупреждение. Проверка. Это селфи. Изменение баланса. Оставил вам 20 рублей чаевых. Мощно, Вася. Так. Выезжаем с моечки. Женщина молодец. Табуретку с собой возит. Машина большая, она не достает. Фух. Блин, холодно на улице. 1 градус показывает. Итак, становимся на наш пятачок и ждем. Ой, блин, надо ж переключиться в другой режим. Это у нас был гибкий, а сейчас эффективный, чтобы были видны все мои бонусы и чтобы они засчитывались. Так, первый по комфорту вроде бы как пошел, да? Конечно, без точки Б. Ух, блин, наконечно аж туда ехать. Ну ладно. Я пытаюсь сейчас показать вам гул. Я усилю звук, конечно. Вот сзади. Ну не знаю, нет, мне кажется, так все равно не услышит никто по телевизору, через микрофон, все это фигня, надо вживую послушать. Ну короче, у меня мысль такая, сейчас чуть-чуть денег поднасобираю. Вот этот тип на белорусской сказал, я тебе гарантирую, что я тебе сделаю, что будет гораздо тише. Я говорю, а сколько же будет стоить багажник? Он говорит, ну там не только багажник надо, там, говорит, все снимать надо, и плюс надо задние сиденья снимать и под ними еще делать. Он говорит, ну в районе 20 тысяч. Блин, 20 тысяч. А тому типу я 35 уже отслюняю. Ну, как говорится, скупой платит дважды. Хотя я не сказал бы, что я скупой. Я просто по совету товарищей, так скажем, туда пошел. Ну ладно, что ж. Бывает и такое. Так, 24 минуты. Кстати, видите, плюс 1 заказ. Яша молодец, хорошо начал делать. 673 рубля. Я на Северном первым же заказом. Так, и по цепочке, по комфорту мне прилетела заказюлька отсюда же. С Венеры улицы. Это, короче, Яша, ну, я не знаю, все уже знают, видят, наверное, что когда по цепочке заказ прилипает, он у тебя висит здесь как принятый. И ты можешь уже зайти и посмотреть адрес, куда ехать тебе на следующий заказ. Ну, мне кажется, очень удобно. И даже отменить его можно, если вдруг не понравился. 27 минут. 898 рублей. Я в поселке Степной, блин. Зараза, я сейчас прилетал по К плюсу, плюс 400. Вот с каких-то деревень тут ближайших. Зараза, взяли, отменили. Гады! Просто гады. Блять, теперь тут разворачиваться хер знает где. Километров 10, наверное. Ребята, я, короче, поехал вокруг на Северный, потому что в 9:30 обычно на Северном конские пробки. Вот вам и пожалуйста, по комфорту плюс 400 там с чем-то, да? Конечно, я кругаля шибанул, 65 километров уже намотал за 2 заказа. Ну ничего, по деньгам это рублей 50, наверное. Ну ладно, едем. 14 минут, 701 рубль. Это я на втором поселке, или как он называется, блин, забыл. Что я против шерсти еду, что ли?
Странно. К плюс 270. Конечно, берем, конечно, поехали. Так. 15 минут, 724. Я приехал на Темирницкий. На Темир. Сейчас надо забежать быстренько в туалет, ибо уже пора. И ехать дальше. Кэфы вроде... не, уже сдулись. Уже сдулись. Выиграйте 1 миллион. Да чего выиграть? Заплатите и все. И все будет хорошо. О! Пункт Е зафигачил новую зарядку. Отлично. А я не знал. Но ее еще не запустили. Да, только сделали. И насколько ж Магнит Энерго. Отлично. Еще одна быстрая зарядочка. Буквально, видимо, недавно сделали. Еще даже ее не запустили. Это хорошо. Развивается у нас электротранспорт. 31 минута. Да как это не доехал, твою мать? Еще как доехал, блядь. 811 рублей, но он мне не хочет эти 811 рублей давать, потому что, говорит, я не доехал. О, слава богу, разродился, блядь. Все, это я на Западном, ну его нахрен. Улица Совхозная. За 30 минут доехал с Северного по Западному объезду. Как он называется? Новый вот этот, что открыли недавно. Ну и тут, что, тут Очелло. Так, а что у нас с пробками уже? 3 балла еще. Ну, блин. Вавилова, как всегда, блин. 34 минуты. 1040 рублей. Я, блин, опять на запад. Блять, на Западном. Вашу мать. Не дадут мне проехать. Это. Опять хрен принес мне на... Ну не хрен, Яша принес мне на Западное. Я уже забодался тут кататься. Сейчас выставляюсь по пути домой. И иду на обед. Где у нас домой? Домой. 36 минут. 832 рубля. Это я на Темирницкий приехал. Ага, и отсюда же мне на Леруа заказюлька. На месте. 5 минут. Аж 184 рубля. 83. Это сколько я? 12 заказов сделал. По делам завершаем. 83, да, 12 заказюлек сделал. А мне надо делать 16. То есть еще 4 точно надо сделать. Но у меня осталось заряда 16%. Я еду в Леруа. Блин, это я сейчас в Леруа. К Ашану еду. Ставлю машину на зарядочку. Ну, я долго не буду заряжать. Много. Процентов, может, до 60 заряжу. Мне хватит. И поедем дальше. Не, 82, то есть я уже 13 сделал заказов. Получается, 82 осталось. Было 95. 13, значит, сделал. Ну, хорошо. Это хорошо. Так, вот мой любимый столбик желтого цвета. Опа. Так, включаем.
Пункт Е включаем. Так, выбираем этот столбик, выбираем нашу зарядку. Ух ты, 17 рублей. Зарядиться, ну, напишу до 80%. И пойдем по Ашану пошляемся. Так, короче, 65% хорош. Выключаем. 508 рублей. Время было, короче, полчаса где-то. Может, чуть больше. Все, поехал я обедать. Да поехали. 16:55 время. Это я после обеда вышел. Вот так вот. Поехали дальше работать. В субботу, в воскресенье надо как можно больше заказов сделать. Но сейчас уже пробок практически не будет. На орбиталке тут всегда пробка конская. Вот. А завтра вообще, по идее, пусто. Но правда завтра и особо и заказов-то не будет нормальных. Ну ничего. Найдем что-нибудь. 30 минут. 3 семерочки. Тетка такая интересная. Тёханша интересная. Тёханша интересная. Следующая заказюлька. Перевозка домашнего животного. Животное домашнее. Сейчас посмотрим, что там за животное. По комфорту с кэфом. Плюс 50, по-моему. Это вы поняли, да? Я возле Тюза. Тюз раньше был, сейчас молодежный театр называется. 21 минута. 486. Я вышел с линии, заеду в Магнит. Это я на этом, на Темере. Заеду в Магнит и опять на линию. И опять на линию. Вот нахера я сюда поехал, когда можно было направо поехать. Ага. Уже подзатрахался ездить сегодня. Не, ну сегодня надо хотя бы 20 заказов сделать. 20 заказов уже хорошо будет. И завтра 20. И там на 5 дней останется 55 заказов. И все хорошо. Не напряжно. И можно будет выбирать именно с кайфами. Именно по комфорту и по каплюсу. И не катать все подряд. И зеленку не катать. Ну вот так вот я думаю. Правильно я думаю, да? Напишите, как вы выкатываете. Какие у вас схемы персонала катать. Интересно почитать. 12 минут. 575 рублей. Это я возле Темера в Садах. Возле Темера в Садах. Так, теперь надо валить отсюда. Конечно же, ничего мне он не даст. Ну ладно, ничего. Тут до Темера 3 минуты езды. 24 минуты 340 рублей. Завершаем по делам. Я, ребятушки, на Суворовском. Вот, все, вышел с линии. Еду домой. Блин, хер тут выйдешь еще
Куча машин припаркована так, что не проедешь. Так, значит, что? Ну, специалисты, расскажите. Не, ну я понимаю, что да, лучше всего поехать к официалам, пусть они все это тестируют, смотрят, эти подшипники, не подшипники. Но мне сдается, что, блин, в прошлом году, когда была эта резина зимняя, было примерно то же самое. Просто я помню, что я ехал, так еще и виляю, думаю, ух ты, так шумит, так не шумит. Думаю, вот эта резина прикольная. Вот. И как бы и поменял на летнюю и забыл вообще за это дело. А тут, видимо, она полежала, еще чуть-чуть поддубела. Когда я эту, кстати, резину покупал, я смотрел обзоры на нее, сказали, очень хорошая резина для своей цены. Но она дубеет буквально там за 2-3 сезона. И самое интересное, эксперт, который про эту резину рассказывал, он говорит, идеальная резина для таксистов. Просто, говорит, они, говорит, за 3 сезона ее выкатают в ноль, и она не успеет задубить так, как задубеет у обычных водителей. Вот я же ее поэтому купил. Триангл называется. Так. Итак, пробег 260 километров. Вот это я рубанул сегодня. На линии я был 10 часов. Значит, 22 заказа шибанул сегодня. И по деньгам, давайте поглядим. По деньгам 11, ой, бляха-муха, 411. Ну, отнимаем, пускай рубль-километр будет, 260 рублей. Ну, 11, там, 150. Вот так вот, друзья. Красота. Почему бы так не работать, да? Каждый день бы так. Еще бы здоровья хватало на это. Но я так впахивать в будни точно не буду. Нахрен оно мне надо. Так, ну что, спасибо, друзья, что покатались со мной, посмотрели. Жду ваших комментариев. Подписывайтесь, пожалуйста, и в YouTube, и в Дзен, и в Рутуб. YouTube денег не платит, а Рутуб и Дзен может по копеечке там будет что-то капать. И то приятно, как говорится, и то хлеб. Вот. В телегу подписывайтесь. Я QR-код оставляю здесь сбоку. Ну и, конечно же, ребята, жду вас в своем парке Орбита и Орбита М, межгород. Парк чисто по межгороду. Все, жду, ребят. Всем спасибо. Всем пока.